Вы когда-нибудь задумывались, почему после всех ваших молитв, после всех ваших постов, после всех ваших слез вы все еще ничего не слышите? Вы стоите там, слезы высыхают на щеках, вы смотрите в темный потолок в 3 часа ночи и шепчете: «Боже, где ты?» И единственный ответ – тишина. Ни малейшего дуновения ветра, ни малейшего проблеска души. Просто тишина. А что, если я скажу вам, что тише наявляя голос Божий? Да, ты меня правильно понял. Голос Бога – это тишина. И пока ты не войдешь в эту тишину, пока не спустишься туда, где нет шума страха, болтовни собственных сомнений, громких мнений других, ты будешь скучать по ней. Ты будешь скучать по шепоту, разделяющему Красное море. Ты будешь скучать по тихому голосу, который воскрешает мертвых в твоей жизни. Потому что Бог, дитя мое, не в землетрясении. Он не в огне. Он не в ветре. Он в тишине. И в этой тишине твой прорыв. Но погодите, почему Бог спрятал свой голос в месте, которое так легко игнорировать? Почему Создатель неба и земли не крикнул бы, когда вы на грани краха? Почему тот, в чьих руках ключи от вашей судьбы, решил говорить шепотом, когда ваша жизнь, кажется, кричит от хаоса? Потому что чудо не рождается в хаосе, а оно рождается в священной тишине. Буря снаружи реальна, да. Долг реален. Одиночество реально. Болезнь реальна. Но власть-то, благословение-то, богатство-то, чего ты ждешь, не в шуме. Оно в тайне, в невидимом, в святом, в безмолвии. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Вы не в шаге от разрушения. Вы в шаге от трансформации, от избыток. И чудо это определит весь ваш следующий сезон. Но прежде чем я раскрою вам тайну ключ, прежде чем я открою точный момент, эта дверь откроется для тебя, тебе нужно понять следующее: вы должны выйти из этого шума. Из шума людей, которые говорят вам, что вы опоздали. Из шума, который говорит, что ваши лучшие дни уже позади. Из шума, который насмехается над вашей верой и говорит вам, что Божьи обещания были для других, но не для вас. Нет. Ты выбранный. Ты называется. И даже сейчас Бог готовит урожай, ты не сеял. А дверь ты не построил, точка наследования твои предки молили о тебе, но так и не тронули. И это будет твоим. Но только, если ты прислушаешься, точка действительно слушай. Это видео несет в себе секрет. Это не секрет, который вы услышите в каждой церкви. Это не секрет, который лежит на поверхности. Но это божественный ключ, погребенный в глубине тишины, где все еще обитает Бог. И прежде чем закончится это послание, прежде чем будут произнесены последние слова, я открою, в чем заключается эта тайна и как она уже стучится в дверь твоей жизни. Но сейчас я должен спросить вас: не уходи. Не спеши, как обычно. Не позволяй врагу снова отвлечь тебя. Потому что в ближайшие мгновения небеса откроют нечто новое, точка личной для тебя. Что-то вечное. Что-то твое сердце взывал во тьме, но так и не решился поверить в его приближение. Так что оставайтесь. Дочитайте это сообщение до конца, потому что к тому времени, как оно закончится, вы не просто слышать голос Божий. Ты будешь распознавать это. Ты будешь знать, как звучит, когда Он говорит с твоей бурей, не громом, а тишиной, которая разрывает цепи. Потому что тишина не пуста. Там полно ответов. И один из этих ответов – ваше имя. Теперь слушайте внимательно. Следующий знак собирается раскрыть что-то, что будет шок ты. Ты уже сделал смелый шаг, войдя в тишину.
приникнув к пустоте, где живет голос Бога. Теперь пойдем глубже. Чтобы найти Бога в этой священной тишине, нужно отправиться вовнутрь. Не вовне к шуму трендов, к бурлящему безумию социальных сетей, пустым аплодисментам мира, а внутрь, к самым сокровенным уголкам своей души. Потому что сегодня многие души живут вне себя. Они дрейфуют по поверхности, прилипнув к экранам, жаждут лайков, комментариев, признания, эха, которое затихает в тот же миг, как раздается следующее уведомление. Они ищут снаружи, забывая, что голос Всевышнего не на платформе, он внутри. Святой Августин лучше всех сказал об этом. «Я так долго искал тебя снаружи, но ты был внутри». И как часто мы повторяем эту ошибку? Мы гонимся за значимостью во внешнем мире, за светом софитов, за шумом, за ликованием, но наши сердца все равно болят. Потому что благословение, тайна, чудо, сокровенное обещание таятся в тайной комнате вашего сердца. Только обратившись внутрь, прочь от яркого света, к тихим коридорам своего духа, вы увидите, что Бог был там все это время. Что дверь к изобилию никогда не была заперта снаружи, она ждала, когда вы повернете ключ изнутри. Поэтому я прошу вас прямо сейчас, если это послание пробуждает что-то глубоко в вашей груди, если оно пробуждает жажду преображения, покажите мне свою веру. Покажите мне, что вы верите в то, что благословение пробуждается. Чудо близко. Нажимая кнопку «Мне нравится», вы заявляете, что недовольствуетесь поверхностной жизнью. Вы выбираете путь вглубь. Вы выбираете идти вместе со мной в это путешествие, шаг за священным шагом. Пусть это простое прикосновение станет духовным рукопожатием, моментом, когда вы скажете «Да, я готов». Потому что путь извне вовнутрь – это путь к вашему наследию. Это движение от шума к завету, от отвлечений к судьбе, от внешнего подтверждения к глубокому божественному подтверждению. Послушайте, мир говорит вам, что связь в последователях, в долях, в реве. Но ваше чудо не расцветает в аплодисментах. Оно расцветает в самоотречении, когда вы отказываетесь от погони, обращаетесь к себе, ищете безмольного состояния, где голос Бога нашептывает вам судьбу. Там вы не потеряны, вас нашли. Вы не пусты, вы – сосуд благословения. В этом тихом, сокровенном месте ваша вера очищается. Там прорастает семя богатства. Там готовится ваш урожай. Я знаю, что ваше сердце может быть слабым. Возможно, вы потратили годы впустую, гоняясь за иллюзиями. Возможно, вы поверили лжи о том, что изобилие приходит только с аплодисментами. Вы сражались сквозь бури финансовые, эмоциональные, духовные, пока мир велел вам заявить о своей боли, вместо того, чтобы встретиться с Богом. Но теперь Святой говорит: придите. Придите к тишине. Придите к тому, что сокрыто. Именно туда я иду с вами, по коридорам вашего безмольного сердца, неся ключ, который откроет ваше изобильное наследие. Итак, вот что вам нужно сделать дальше. Нажмите «Нравится» прямо сейчас. Пусть это станет вашей открытой дверью. Пусть это будет внешним эхом ваших внутренних перемен. И пока вы этим заняты, найдите минутку, чтобы обратиться к невидимому миру. Прошепчите: «Боже, я выбираю тишину. Я выбираю найти Тебя внутри». В этот момент вы начинаете сопереживать грядущему не просто обещанию, а сверхъестественному обещанию, которое возникнет из тишины, благословению, которое проявится еще долго после того, как стихнет шум. Я хочу, чтобы вы представили себе это. Вы стоите перед закрытой дверью. Снаружи оглушительный звук. Внутри тишина. И вы чувствуете священное напряжение в ту долю секунды, когда каждая молитва замирает в ожидании.
Эта дверь не заперта. В сфере духа она ждет, когда ваша вера повернет ключ. Этот ключ – ваша готовность обратиться к внутреннему миру. Отказаться от привычки искать подтверждение извне. Принять сокровенное. И когда этот ключ поворачивается, дверь открывается к изобилию, чуду, к богатству, которое превосходит ваши ожидания. Но если вы будете продолжать стучать снаружи, вы никогда не откроете изнутри. Возможно, общество приучило вас измерять свою ценность подписчиками, а веру – комментариями. И все же Бог не демонстрирует ваше чудо тысячам людей. Он тайно готовит выход вашей следующей главы в невидимом мире. Чтобы это осуществить, ваша вера должна быть неотвлекаемой. Поэтому, поставив лайк этому видео, вы разрываете шаблон. Вы заявляете, что отказываетесь продолжать бежать за пределы себя. Вы говорите: «Я иду внутрь. Я иду к сокрытому. Позвольте мне провести вас дальше, глубже». Возможно, у вас возникнет соблазн восхищаться чужими прорывами на сцене, но ваше богатство, ваши обещания, ваши урожаи личные. Они взращены в безмолвной почве вашего сердца. Только вы можете пройти этот внутренний путь. Но вы не одиноки на нем. Я голос в тишине, иду по нему вместе с вами. И когда ваша вера склонится, вы почувствуете, как я поворачиваю этот безмолвный замок. ТСС, слушайте. Вы слышите это? Это тихо говорит эхо вашего будущего. Оно говорит: «Я здесь. Я для вас». Я ждал, когда вы перестанете гоняться и начнете принимать. Когда наступит этот момент, когда это чудо проникнет в ваш внутренний мир, я открою вам, как переступить порог. Я покажу вам, как открыть сокровищницу вашего наследия. И я дам вам точную фразу, точный момент, когда вы сможете призвать это богатство в молитве и увидеть его проявление. Но сначала вам должно понравиться это видео. Не ради меня, а ради вашего завета. Ради вашей судьбы. Пусть этот лайк станет первым актом послушания в цепочке, которая откроет вам изобилие. Пусть это будет первым сказанным «да» к безмольному призыву Божьего голоса. Потому что как только вы сделаете этот шаг внутрь, как только вы откажетесь от внешней погони, вы будете поражены тем, как быстро ваша жизнь начнет меняться. Я пока не могу дать тебе обещание, пока ты не перейдешь границу между шумом и тишиной. Но ты ближе, чем думаешь. Ты уже вкусил цвет ожидания. И я обещаю тебе, скоро этот вкус станет твоим пиром. Скоро тишина пропоет твою судьбу. Так нравится видео. Пусть оно станет вашим входом в священную тишину. И оставайтесь со мной, потому что эта дверь обещания приоткрыта. И в следующий миг я вручу вам сверхъестественный ключ. Когда я говорю о тишине, чувствуете ли вы дрожь в душе? Потому что эта тишина не просто покой, это целенаправленное присутствие, но искаженное. Да, есть тишина апатии. Тишина безразличия. Тишина лжи, ловушек, предательства. Не всякая тишина священна. Некоторые тишины – это поле яда, где ваше вера разбавлен, ваш благословение перенаправлен и ваш судьба заложником. Как часто вы сидели в этом мертвом, безмолвном месте, полагая, что оно дарует покой, а потом обнаруживали, что это закоулок обмана. Такая тишина шепчет ложь: ты забыт. У тебя ничего не осталось. Ты никогда не получишь избыток, о котором ты когда-то мечтал. Вы когда-нибудь чувствовали эту тишину, которая говорит: ваши молитвы не увенчались успехом? Ваш завет недействителен. Это не божественно. Это пустота. Это молчание врага,
уныния, духовной лени, которая хочет, чтобы вы оставались в застое. Духовное безразличие, теплохладность разрушает судьбы. Сам Бог предостерегает от такой церкви ни горячей, ни холодной, Он говорит, что извергнет ее. Библейский центр – это тишина, которая убивает надежду. Это не тишина преображения, это тишина распада. Но здесь, в этой же тишине, вас ждет другая тишина, глубокая, наполненная божественной силой, к обещать, беременная чудом, обремененное благословение Бог намерен открыть. Это тишина, которая ждет в буквальном тихом голосе, пронизывающем бури, тишина, которая не есть отсутствие, а есть присутствие. В этой священной тишине ваше богатство формируется, ваше наследование готовится, ваш урожай молча вырастает из почвы веры. Подумайте об этом, сколько раз вы принимали молчание за божественное, а потом осознавали, что это были пустые отголоски ваших собственных сомнений. Вы читаете Слово, молитесь, ждете, и молчание отвечает «ничего». Но было ли это испытанием? Или это было фальшивое молчание? Двойственное пространство, где Бог молчит, да, но для вашего очищения, для вашей подготовки. Это молчание преображения двусмысленно. Оно причиняет боль. Оно смиряет. Оно ставит вас на колени. Оно разоблачает ваши ложные зависимости. И все же то же самое молчание, когда вы терпите, когда сохраняет свои позиции, становится чревом чуда. Спросите себя, вы когда-нибудь боялись звука тишины, как будто она обнажала все ваши неудачи, все ваши недостатки? И когда этот страх выходил наружу, вы бежали в шум, в отвлечение, в погоню богатства снаружи, в погоне за подтверждением, в погоне за обещанием, которое оказалось иллюзией. Контраст разителен. Есть тишина самодовольства, пустота, которая сжимает сердце. И есть тишина завета, дверь, открывающая твою судьбу. Первая отталкивает тебя от твоего обещания, вторая тянет тебя к твоему наследию. Святой Августин сокрушался о своих поисках божественной красоты во всех прекрасных творениях, лишь позже осознав тайну «Ты был во мне, а я был снаружи». Католическое информационное агентство +4z americancatholic.com +4z English Review of Books +4. Этот голос говорит с каждым из нас. Мы гонимся за внешним, как мотыльки, летящие на пламя, но в конце концов, сами того не осознавая, нас уносит в сокровенное. В тишину, где покоится сокровище. Итак, я спрашиваю вас, какое молчание стало для вас нормой? То, которое говорит «ты потерян, ты опоздал с верой, твое чудо исчезло». Или молчание, которое говорит «подожди». Я здесь не отсутствую, а присутствую, готовлюсь. Изобилую, и твое преображение близко. Как часто вы молились, но отступали, когда в комнате наступала тишина, ерзали, искали в телефоне знак «хоть что-нибудь», потому что тишина ощущалась как отсутствие. Эта боль все еще мучает вас, боль от веры в то, что Бог вас покинул. У этой боли есть имя, это не Бог. Это смирение. Это ложное молчание. Это двойственность, маскирующаяся под Божье безмолвие. Но вот в чем правда. Когда Бог действительно молчит, Он не отсутствует, Он творит чудо внутри. Он призывает вас, вера. Он готовит ваш урожай. Это молчание двусмысленно. Оно ранит. Оно испытывает. И все же в его тенях движется твое благословение. Твое богатство пишется в невидимом. Твое наследство громко распределяется в тишине. Почувствуйте напряжение в этой антитезе, доброе молчание против злого молчания, пустота, которая убивает, против неподвижности, которая рождает. Что вы ощущаете сегодня? Можете ли вы назвать холодную тишину,
которая ругала ваши молитвы, словно они были бессмысленны. Или вы можете ощутить святую паузу, которая зовет вас глубже, за пределы ваших собственных возможностей, к возможностям Бога. Пусть этот вопрос раскроет ваше сердце. Потому что в этом развлечении вы становитесь хранителем секрета, выбираешь довериться тишине, ведущей к вратам твоей судьбы. Ты входишь туда, где твой завет встречается с твоей смелостью. И тогда, только тогда, ты услышишь шепот своего чуда. Неопределенная тишина – поле битвы верующих. Вы стоите на перепутье, поддадитесь ли вы беспомощности или подниметесь к своему истинному преображению. Это ваша вера, которая ведет тебя к нужной тишине. Твое сердце выбирает, какая тишина правит. Итак, задержитесь на этом вопросе. В какой тишине вы сейчас находитесь? В той, которая опустошает, или в той, которая подготавливает? В той, которая отрицает, или в той, которая дарит? Ваш ответ определит, идете ли вы к краху, или же идете к своей благословению. И в этом выборе откроется ключ. Пустыня – суровое место не для слабонервных. И все же, как ни парадоксально, именно здесь Бог избирает для встречи с человечеством на самом глубоком перепутье. Ни один пророк не воссоединялся с Богом, не уединившись в уединении и тишине. Моисей бежал в пустыню, когда пламя его гнева поглотило его. Илия стоял один на горе после того, как утих ветер, землетрясение и огонь, и услышал Бога в тихом, мягком шепоте. Иоанн Креститель призывал души в иудейскую пустыню, чтобы они могли вернуться к Богу, не встречая помех в виде шума толпы. Даже Сын Человеческий, Иисус, удалился в пустыню на 40 дней. Друзья, истинная пустыня – это не место на карте, она внутри вас. Это состояние души. Это когда вы закрываете дверь всем отвлекающим факторам, всем голосам, которые вас хвалят или осуждают, и входите в тайное пространство. Затвори дверь комнаты твоей и помолись Отцу твоему, который в тайне. Это приглашение было не для того, чтобы спрятаться, а для того, чтобы найти. Открыть благословение, которое ждет, когда ты отпустишь аплодисменты мира и примешь тишину, рождающую чудо. Но внутри этого уединения есть моральная дилемма. Пустыня требует жертв. Она требует от вас отказаться от комфорта, привычной обстановки, от шума. Вам предстоит борьба, цепляться ли за голоса, которые вас утешают, или выбирать тишину, которая вас очищает. Ставки высоки, потому что тишина может соблазнить вас ложным покоем. Она может убаюкать вас, погрузив в апатию под видом духовного покоя. Позволите ли вы этому случиться и останетесь ли в эхокамере своего сердца, довольствуясь пустой тишиной, которая не предлагает трансформации, или вы столкнетесь с хаосом в глубине своей души, позволите пустыне очистить каждый скрытый страх, каждую невысказанную ложь о вашей ценность, твой судьба, ваше призвание, и выйти на другую сторону, заявив о своем наследовании. Каждый духовный воин сталкивался с этим испытанием. Моисей прошел через это испытание не однажды, а десятилетиями, прежде чем горящий куст призвал его в пустыню. Илия тоже, он бежал в пещеру, сломленный и испуганный, убежденный в своей неудаче, хотя завет восстановления ждал его под землей. Иоанн Креститель жил среди диких зверей, лишенный утешения, цепляясь за шепот завета, что ждал его впереди. Иисус сталкивался с тенями сомнения, голода, одиночества, все это в храме своего сердца. В каждом случае пустыня была не просто местом обнаженки, это было горнило, ведущее к божественному трансформации. Пустыня дарует привилегированные знания, но только если вы выдержите пустыню, только если ваш веродержит в одиночестве. Оно дарует ключ, который разблокирует ваш урожай, твое богатство, твое благословение, твое чудо. Позвольте мне сказать прямо, вы находитесь на этом пороге. Внешний мир хочет,
чтобы вы оставались на поверхности, развлекались, успокаивались, были заняты. Но я зову вас внутрь, в пустыню ваших собственных желаний, в испытании подлинной тишины. Там ваша вера поддерживается не лайками, комментариями или аплодисментами, она поддерживается заветом между вами и вашим Создателем. Этот завет говорит: в этой пустыне я высвобождаю ваш избыток. Эта пустыня – место, где ваше обещать изысканно и возвышенно. Но есть цена, ведь пустыня загоняет тебя в угол, пока ты не откажешься от всех непримиренных личностей, всех фальшивых надежд. Так что же ты выберешь: тихую тишину, которая парализует твой дух, или священную пустыню, которая преобразит твою судьбу? Сохраняйте это напряжение. Пустыня – символ, столь же реальный, как бури в вашей жизни. Вы не спасаетесь от страданий, отступая «нет». Вы идете в страдания, но с картой веры, картой завета, картой обетования. И внутри этой пустыни, в этой тишине, скрыта ваша следующая глава, глава о чуде, о благословении, которое вы считали утраченным. Вы это видите. Это привилегированное знание. Большинство никогда не понимает, что их величайшее одиночество – это также их величайшее приглашение. Большинство никогда не знает, что слезы пустыни не напрасны, они вода, которая поливает семя вашего величайшего урожая. Позвольте мне предвидеть то, что лежит за пустыней. Следующая сцена вашей жизни не в пустыне, а на краю новой двери. На грани между нуждой и изобилием, между смирением и прорывом. Но эта дверь не может открыться снаружи, она открывается изнутри, как только вы подверглись испытанию, как только вы решили остаться в пустыне, когда мир велел вам бежать, как только вы приняли трансформацию, которую может породить только одиночество. Вот тогда ключ приходит: безошибочный шепот, видение, слово, перемена в твоей душе. И когда ты поворачиваешь этот ключ, дверь открывается в твое богатство, твое наследование, твой чудо, твой обильный обещать. Сегодня вы стоите в тишине этой пустыни. Вы чувствуете давящую тишину, это непросто. Это двусмысленно. Вы можете впасть в отчаяние, чувствуя себя покинутым. Но помните, пророки, апостолы, Мессия, все они прошли через эту пустыню. А по ту сторону пустыни, включая вашу пустыню, Бог встречает вас не новым молчанием, а откровением. Не мучениями, но заветными объятиями. Не застоем, а взрывным благословение пустыня не пункт назначения. Это прелюдия. Тишина перед грохотом. Место, где ухо твоего сердца приучено слышать даже самое слабое слово. Вот ваш секрет, который нужно нести дальше, когда ваш разум шепчет: «Я одинок», «Я терплю неудачу», «Я недостаточен, не отступайте». Вместо этого шепните в ответ: «Боже мой, мое благословение, мое обещание взрастает в этой тишине. Мой урожай собирают в этой пустыне. Мое преображение происходит не потому, что я скрыт, а потому, что я открываюсь». Это внутреннее утверждение, произнесенное в уединении вашей комнаты, в тишине вашего сердца, это особое знание, которое переписывает вашу историю. А теперь сделайте свой моральный выбор. Закроете ли вы дверь своего разума голосам мира и откроете ли врата в самый сокровенный тронный зал своего сердца? Отправитесь ли вы в пустыню, чтобы встретиться лицом к лицу со своими страхами, стыдом, своей неполной идентичностью? Или останетесь в безопасности среди болтовни в мире миражей, надеясь на благословение, не расплачиваясь за это одиночеством? Это необычный момент. Это поворотный момент всей вашей истории. За этим внутренним потоком веры скрывается уготованное вам наследие, готовое, изобильное, неудержимое. Но только вы можете открыть его, выбрав пустыню.
Только вы можете шагнуть за пределы цепенеющей тишины и войти в тишину, рождающую жизнь. Дверь ждет. Ключ внутри тебя. Завет стоит. Когда ты сделаешь этот шаг вовнутрь, все остальное путешествие, твой урожай, твое чудо, твое богатство придет в движение. Пусть твое сердце будет сильным, а твоя вера не ослабеет. Ибо в этой священной пустыне ждет тебя судьба. Тишина — это не отсутствие. Когда отец смотрит на спящего ребенка, нежно проводит рукой по его маленькому лбу, не говорит ни слова, не дает указаний, и все же любовь безошибочно присутствует. В этой интимной тишине нет расстояния, есть близость. Это сердце божественной тишины, присутствие настолько близкое, что окутывает тебя словно одеяло, и в то же время настолько священное, что повергает тебя в благоговейный трепет. Когда Бог молчит, не отсутствует, Он не игнорирует тебя. Он приближается, любя тебя глубже слов, богаче звука, сильнее откровения. Эта тишина — священное пространство, где рождаются чудеса, где чудо трансформации постепенно разворачивается. Вот где ваше благословение воспитывается, где завет укореняется в вашем духе, где урожай вашей веры зреет тихо, незаметно. Подумайте об обещании изобилия, которое кажется недостижимым. Вы молитесь о богатстве, для избыток, для вашего наследования, но ничего не слышу. Это отсутствие или присутствие, удерживающее ваше чудо в священной паузе, пока оно не созреет. Это скрытый секрет Бога. Тишина — это не отсутствие, это подготовка. В этой тишине вашей вероизысканной ваше сердце обращен к скрытым замыслам Бога, и твоя судьба тихо согласуется с Его заветом. Это не пустота, это тайная комната твоего божественного преображения. Это не последний момент, это преддверие твоего изобильного прорыва. Чувствуете напряжение в этом парадоксе? Тишина, которая говорит. Отсутствие, которое раскрывает присутствие. Ожидание, которое рождает благословение. Это самое мощное приглашение – верить не в то, что вы видите или слышите, а в то, что рождается в тишине. Верить, что ваша дверь все еще стоит, ваш ключ, твое обещание висит в готовности, пока твоя душа не наклонится достаточно близко, чтобы услышать, как оно открывается. Представьте себе отца и ребенка снова. Ребенок шевелится. В тишине любовь откликается. Вот как ваша судьба отвечает на веру молчанием. Вы можете не видеть перемен. Вы можете не чувствовать движения. Но движение разворачивается под вашими сомнениями, в вашей паузе, за вашими молитвами. Именно в этом тихом месте прорвется ваше чудо. Эта невидимая почва хранит ваше богатство, ваш фестиваль избыток, долгожданные наследования уже посажены и растут. Библия напоминает нам: остановитесь и познайте, что я Бог. Изучение Библии для вас — это тишина, не наказание. Это алтарь присутствия. Молчание Бога, не закрывающаяся дверь, это безмолвный порог, где ваш вера ответит вашим обещать. Это не пустота, а невысказанный завет, что ваш урожай он уже в пути. Даже когда слова не срабатывают, даже когда чувства угасают, божественное присутствие творит ваше чудо. Вы так много слышали до этого момента. Вы прошли через истории трудностей, отголоски упущенных возможностей, забытые молитвы, безмолвные слезы. А теперь я хочу попросить вас о другом. Не действовать, не говорить, а слушать. Глубоко, внимательно, молитвенно. Помните, как тишина была священна? Когда вы просыпались рано утром, и единственным звуком, громче пения птиц, был стук вашего сердца. Помните, как вы сидели неподвижно достаточно долго, чтобы почувствовать, как Бог тянет ваше сердце не шумом, не настойчиво,
о тихой властью? Я говорю не о тишине, которая рождается из изоляции или одиночества. Я говорю о святой тишине. Тишине, которая означает не пустоту, а полноту. Тишине, где до рая всего одно дыхание. Но сегодня наша жизнь переполнена шумом. Некоторые из вас месяцами не слышали своего духа, потому что постоянно прокручиваете, свайпаете, нажимаете, сравниваете. Вы переходите от одного приложения к другому, от одного видео к другому. Даже этот момент, он окружен уведомлениями, отвлекающими факторами и духовным шумом. Дитя мое, я хочу поговорить с тобой, и мне нужно, чтобы ты слышать это чудо, которого вы ждете, может быть скрыто в тишине, которую вы пытаетесь избегать. Вы когда-нибудь задумывались, почему вы до сих пор не получили ответа? Почему благословение кажется таким далеким? Может быть, я уже прошептал вам ключ к вашей жатве, но он утонул в потоке голосов, которым вы позволили управлять вашей жизнью. Вы продолжаете просить о преобразовании, о прорыве, о богатстве, о божественном преображении, но... Действительно ли вы готовы слушать, когда я говорю? Потому что иногда мой голос не прогремит. Иногда мой путь не будет кричать. Иногда я не подам знака в небеса. Я просто прошепчу в тишине. И если в твоей жизни нет тишины, ты будешь ее скучать. Я хочу, чтобы ты комментарий прямо сейчас, да, прямо здесь, потому что это не просто видео. Это священная встреча. Я хочу, чтобы вы написали: «Господи, научи меня снова слушать», не просто как ритуал. Не просто как молитва, а как заявление о вашей готовности заглушить окружающий хаос и услышать божественное внутри себя. Подумайте о своей семье, о своих детях, о своей супруге, о своей душе. Когда вы в последний раз по-настоящему слушали с ними? Сколько отношений рушится не из-за предательства, а из-за шума? Ты говоришь: «Я люблю тебя», но твои глаза устремлены в экран. Ты говоришь: «Я здесь», но твое сердце в другом мире. И я спрашиваю тебя сейчас: шум крадет твою судьбу? Шум скрывает твои дальнейшие указания. Помни, я Бог откровения, да. Бог знамений и чудес, да. Но я также Бог тишины. Я говорил с Илией не в ветре, не в землетрясении, не в огне, а тихим шепотом. Этот шепот изменил народ. Этот шепот помазал царей. Этот шепот превратил страх в мужество. Дитя мое, тебя ждет шепот. Но сначала ты должен быть готов войти в священную обитель тишины. Многие боятся молчания, потому что знают, что я скажу. Они знают, что в молчании они услышат обличение. В молчании они столкнутся с истинами, которые они похоронили. В молчании они увидят то, от чего пытались убежать. Но вот обещание: в молчании они также откроют любовь, милосердие, восстановление, ясность, видение, настоящее изобилие, за которым они гнались. Я хочу сказать это ясно и прямо, как ваш Создатель, ты наполнил свои уши мнениями. Теперь я хочу наполнить твое сердце мудростью. Ты наполнил свой график делами. Теперь я хочу наполнить твою душу присутствием, но для этого нужно сохранять спокойствие. Тишина – это не наказание, это подготовка. Молчание – это не слабость, это стратегия. Это священная пауза перед благословением. И да, я знаю, тишина может быть ужасающей. Потому что в тишине ты снова начинаешь чувствовать. В тишине всплывают воспоминания. Сожаления говорят. Боль стучится.
Но, дорогая моя, тишина – это не конец твоей истории. Это начало твоего исцеления. И прямо сейчас я призываю тебя вернуться к ней. Позвольте мне задать вам вопрос, и я хочу, чтобы вы ответили на него честно в комментариях. Когда в последний раз ты сидел в полной тишине и спрашивал меня, что разыскивается в вашей жизни не то, чего ожидают другие? Не то, чего требуют социальные сети, а то, что ваш Создатель, ваш Отец, ваш Искупитель запечатлел в вашем замысле. Когда вы в последний раз слушали, не только ради благословения, но и ради инструкции. Напишите свой ответ ниже. Будьте уязвимы. Будьте смелы. Будьте искренни. Пусть этот раздел комментариев станет священным местом покаяния, перемен, возвращения к небесному глазу. Потому что мой голос не пропал. Он ждет. Чудо не исчезло. Оно дремлет, покоится за запертой дверью. И тишина, дитя мое, ключ, который ее открывает. Так много людей молятся громче, но меньше слушают. Так много людей просят меня говорить, но не останавливаются достаточно долго, чтобы услышать меня. Вы поститесь, вы платите десятину, вы проповедуете, и все же бежите из тихого места, где я творю свою самую глубокую работу. Но я говорю вам сейчас: освободи мне место. Освободи место в тишине. Я встречу тебя там. Вам не нужно больше шума. Вам нужно больше присутствия, вам не нужна дополнительная информация. Вам нужно больше откровения. Тебе не нужен другой голос. Тебе нужен мой голос. Прямо сейчас посвятите себя этому моменту. Напишите об этом в комментариях. Боже, я больше не буду бояться тишины. А затем, после этого видео, закройте глаза. Выключите свет. Отпустите все шумы. И просто посидите со мной. Позвольте мне поговорить с вашим наследием. Позвольте мне пробудить вашу судьбу. Позвольте мне напомнить вам, кто вы и чей вы. Это, возможно, самое важное видео, которое вы когда-либо смотрели не из-за того, что я сказал, а из-за того, что вы сейчас услышите, когда оно закончится. Прорыв не в звуке. Он в тишине. Хочу, чтобы вы поделились своими мыслями в комментариях. Что в последнее время было самым громким отвлечением в вашей жизни? Что Бог просит вас отключить? Какое священное наставление вы могли пропустить, потому что боялись оставаться в тишине? Используйте этот момент, чтобы написать свое заявление. Говорите от всего сердца. Поддерживайте других. Пусть ваш комментарий станет волной пробуждения. Ведь кто-то другой читает это и тонет в этом шуме. Ваше свидетельство, ваше молчание, ваше новое открытие Божьего шепота могут стать для них дверью к освобождению. И помните, мне не нужен микрофон, чтобы сдвинуть горы. Мне нужно лишь слушающее сердце. Поэтому я спрашиваю вас в последний раз в этом сегменте: хватит ли у вас смелости замолчать мир и услышать небеса? Выберете ли вы тишину вместо скорости, присутствие вместо эффективности, глубину вместо отвлечения? Если да, оставьте комментарий ниже. Произнесите свое обещание вслух. Выразите его в присутствии других. Не на показ, а для самоотречения. Это святая земля. Это священное место. И ваше следующее благословение ждет вас в звуке тишины. Давайте копнем еще глубже. Давайте задержимся в этой священной тишине и зададим вопросы, которые больше никто не осмеливается задать. Почему мы так боимся тишины? Почему мысль о том, чтобы выключить все хотя бы на мгновение, наполняет нас таким беспокойством? Может быть, дорогая,
тишина не пуста, а полна. Полна истин, которых мы избегали. Полна божественного шепота, который мы игнорировали. Полна голоса Бога, который все еще зовет тебя по имени. Телефоны не выключаются. Музыка играет. Подкасты работают. Фоновый шум не прекращается. А сердце задыхается под тяжестью постоянного шума. И вот секрет, в котором мало кто признается, чудо, о котором вы взываете, может прийти не через более громкое поклонение, не через более продолжительные молитвы, не через другое учение. Возможно, оно ждет вас в той священной комнате тишины, где голос Божий не заглушается, а, наоборот, приглашается войти. А что бы произошло, только представьте, если бы на целый день вы заставили замолчать все остальное, чтобы просто услышать меня. Что я могу вам открыть? Какие отношения могли бы быть восстановлены, потому что вы наконец-то слышал плач вашего супруга? Какое исцеление могло бы начаться, если бы вы наконец услышали невысказанные раны своего ребенка? Какое богатство, какое благословение, какая божественная стратегия могли бы раскрыться, если бы вы наконец-то были достаточно спокойны, чтобы принять их? Позвольте мне сказать вам нечто личное, нечто сокровенное. Я недалеко от вас. Я никогда не оставлял вас. Но ваши уши были слишком забиты. И теперь я приглашаю вас не с давлением, не со страхом, а с любовью войти в святую тишину, где возвращается ясность и пробуждается направление. Оставьте комментарий ниже, если это находит отклик. Боже, я выбираю слушать, прежде чем говорить. Пусть это будет не просто очередное видео в вашей ленте, а поворотный момент. Момент, когда вы откажетесь от всего остального, потому что небеса будут говорить прямо в ваше сердце. Многие утратили искусство слушания. И это искусство божественное. Оно не пассивно. Оно активно. Слушание требует внимания, самоотдачи и смирения. Это позиция тех, кто знает, что их Отец говорит не только громом, но и тихим, мягким голосом. Посмотрите на мир сегодня. Все говорят. Спорят. Ведут споры. Но очень немногие, слушая. И еще меньше тех, кто слушает меня. И вот почему царит смятение. Вот почему множится тревога. Вот почему мир исчез из стольких домов. Потому что шум стал Богом. Но мои овцы слышат мой голос. Они знают его тон, его тяжесть и его тишину. И я призываю тебя снова стать одним из них. Итак, вот что я хочу, чтобы вы сделали прямо сейчас. Напишите в комментариях не только свое заявление, но и свое признание. Будьте смелыми. Будьте честными. Напишите, какому шуму вы позволили занять мое место. Напишите, где вы перестали слушать. Напишите, что вам нужно, чтобы я сказал. И знайте, пока вы пишете, небеса наблюдают. Ангелы свидетельствуют. И я склоняюсь, чтобы ответить на крики, которые наконец-то искренни. Может быть, вы родитель, который неделями по-настоящему не слушал своих детей. Может быть, вы муж, который сбегает на работу, или жена, которая заглушает тишину бесконечным пролистыванием лент. Может быть, вы одиноки и боитесь, что в тишине почувствуете себя слишком одиноким, слишком забытым. Но я обещаю вам, я в тишине. Ты там не один. На самом деле, именно там мы можем встретиться лицом к лицу. Речь идет не только о внутреннем мире. Речь идет о вашем судьбе. Ведь если ты будешь продолжать игнорировать мои наставления, как ты вообще сможешь войти в изобилие, которое я уготовил для тебя? Благословение завета. Наследие,
ожидающие по ту сторону послушания. Урожай, который откликается не только на молитву, но и на указание. Тебе нужно ясно слышать меня, чтобы войти в то, что принадлежит тебе. Вот почему это видео больше, чем просто контент. Это вызов в сверхъестественное пробуждение. Напоминание о том, что я говорю не только на вершинах гор, я говорю в чуланах, в углах, тихими утрами и полуночными слезами. И некоторые из моих самых сильных откровений придут к вам после этого видео заканчивается в тишине, если вы осмелитесь пойти туда. Итак, да, я спрашиваю вас смело, с любовью, прямо, оставьте комментарий. Признайтесь, от какого шума вам нужно отказаться. Провозгласите свою готовность услышать меня. Пригласите других сделать то же самое. Потому что, комментируя, вы присоединяетесь к движению. К остатку. К людям, которые все еще верят, что голос Бога – самый драгоценный звук во всем творении. И этот голос, он не редкость. Он не предназначен только для элиты. Он доступен ты. Прямо сейчас. Но тебе предстоит выбрать. Продолжишь ли ты наполнять свою душу звуками? Или позволишь тишине стать твоим убежищем? Некоторые из вас молились о преображении. Я вас слышу. Но преображение часто начинается в тихом месте. Не на сцене. Не во время выступления. А в уединенном, священном, тихом пространстве, где ваше сердце наконец говорит: «Говори, Господи, ибо Твой слуга слышит». Там Самуил услышал меня. Там Давид нашел силу. Там сам Иисус удалился, чтобы пообщаться со мной. И там ты найдешь свой следующий шаг, свое следующее благословение, свою следующую дверь. Так что не бегите от тишины. Бегите в нее. С верой. С ожиданием. С благоговением. Пусть мир будет шумным, но пусть твое сердце будет спокойным. И когда ты это сделаешь, ты найдешь меня там. А теперь последнее приглашение прокрутите вниз. Напишите свое обязательство. Поделитесь своим сердцем. Начните возвращение в святую тишину, где рождаются чудеса. Потому что это больше, чем мгновение, это порог твоего трансформация. А теперь позвольте мне спросить вас, дорогой, в этот момент божественной тишины чувствуете ли вы близость? Чувствуете ли вы сердцем, что эта тишина не пуста, а полна обещаний? Что ваша молитва не пропадает в туне, а достигает сокровенных глубин верного Божьего замысла? Что эта тишина на самом деле самый сильный ответ? Здесь, на этом пике откровения, я приглашаю вас, оставляйте комментарии ниже. Выскажите вслух то, что чувствуете в тишине. Вам больно. Ждете ли вы исцеления? Прорыва? Благословения? Поворота ключа в вашем духе, который откроет божественную дверь? Поделитесь этим. Пусть этот комментарий станет вашим шагом в присутствие. Напишите свою молитву. Выскажите свою веру. Провозгласите, что вы верите в безмолвное благословение, даже если пока не видите его. Потому что в этом общем свидетельстве чудеса совпадают. Этим простым актом комментария вы подтверждаете, что молчание – это не отсутствие, а самое священное общение. Что каждое невидимое обещание по-прежнему истина. Что, пока любовь покоится в тишине, вы убаюканы Божьим благословением, и ваше наследие уже движется к вам. Теперь не просто читайте эти слова, откликнитесь. Напишите то, что исходит из вашего сердца. Скажите невидимому хозяину, что вы готовы. Скажите своей душе, что в тишине вы верите в прорыв.
В безмолвной бездне скажите: «Я не отказываюсь от обещания». Я стою в присутствии, даже когда еще не слышу его. Этот комментарий не просто слово, это акт веры. Он приводит в действие ваше изобильное обещание. Помните, тишина не предназначена для того, чтобы вас ошеломить, она предназначена для того, чтобы вернуть вас домой. Поэтому пишите ниже, что живо в вашем молчаливом ожидании, вашу веру, вашу тоску, ваше заявление о том, что ваше чудо, твое благословение, твой избыток уже в пути. Самые важные вопросы в вашей жизни никогда не задавались вслух. Они всплывали тихо, когда рядом никого не было, вопросы, которые рождались не в вашем разуме, а в вашей душе. Зачем я здесь? Есть ли что-то большее? Знаю ли я Бога или забыт? Но проблема современного мира в следующем. Мы больше не позволяем себе тишины, чтобы задавать эти вопросы. Мы заменили тишину экранами. Мы променяли голос Бога на голос отвлечения. И теперь мы принимаем решения не из тишины духа, а из тревоги шума. Взгляните на свои дни. Вечно спешите. Вечно проверяйте. Вечно прокручивайте. СМИ диктуют вам, как себя чувствовать, во что верить, как выглядит успех, кого любить, когда двигаться. Вы не живете по своим законам, сердца больше нет. Ты отвечаешь требованиям мира, который наживается на твоем изнеможении. И из-за этого ты скучаешь по нему. Ты скучаешь по тихому, священному шепоту завет. Вы скучаете по благословению, которое возникает только в тишине. Вы упускаете дверь, которой спокойно ждал ваш Говоряч, чтобы заметить это. Скажите, когда вы в последний раз смотрели на звезды, не проверяя телефон? Когда вы в последний раз сидели на балконе или у окна не для того, чтобы скоротать время, а чтобы получать время? Сегодня тишину принимают за лень. Одиночество считают слабостью. Но я говорю вам, без тишины вы принимаете неверные решения. Вы следуете ложным путям. Вы вступаете в брак с неверными голосами. Вы строите на зыбкой почве. Без тишины вы гонитесь за богатство, не имеющее покоя. Без тишины ты молишься, но не слушаешь. Ты читаешь Писание, но не поглощать вы говорите овера, но никогда не ждите достаточно долго, чтобы получить иго-чудо. И теперь я спрашиваю вас не как проповедник, не как пророк, а как голос, призывающий вас вернуться к себе. Когда вы снова остановитесь? Когда вы выключите звук мира и прислушаетесь к внутренней музыке вашего судьба? Вот где ключ есть. Вот где наследование ждет. Вот где секрет раскрывается не в хаосе, а в тишине. Мир шумит, но твое благословение тонко. Мир требователен, но твой урожай терпелив. Мир спешит, но ваш трансформация явичен. Поэтому, если вы хотите снова услышать Бога, вы должны сделать то, чего никто другой не делает. Вы должны стать тихими. Вы должны выбрать невидимое вместо видимого. Вы должны помнить, что ваше обещать его нет в ленте, его нет в Отце. А Отец молчит. Пусть этот момент станет для вас зеркалом. Вы истощены, потому что ваша жизнь слишком полна голосов, не принадлежащих Богу. Вы духовно голодны, потому что питаетесь информацией вместо откровения. Вы застряли в смятении, потому что забыли, как пребывать в тишине, как сидеть у ног мудрости, как позволить своему сердцу успокоиться настолько, чтобы услышать то, что уже является правдой. Если так, вы не одиноки. Но вы являются будучи вызванным. Вызвали вернуться. Призванный на покой. Призванный вновь открыть Бога, который не отсутствует в тишине, но возведенный на трон в этом тако чудо, то благословение
то избыток, то завет – все это еще впереди. Но путь к нему начинается с тишины. И в тишине оно откроется. Не будем бояться тишины. Мы живем в мире настолько шумном, что сама мысль о тишине может пугать. Тишина устраняет все, что отвлекает. Тишина обнажает реальность. Она раскрывает то, что было скрыто не только вокруг нас, но и внутри нас. И все же, это только там, в тишине, мы действительно слышим голос Бога. Только в тишине ваше сердце слышит то, что ваш дух уже знает. Ваша судьба это никогда не было написано в шуме, оно было вызвано к жизни шепотом. И сегодня этот же шепот зовет вас обратно. Не бойтесь молчать, потому что тишина не ваш враг, а ваше приглашение. В тишине ваш вера находит свои корни. В тишине ваш благословение зачат. В тишине твой трансформация начинается. Но причина, по которой многие избегают тихих моментов, заключается в том, что мы боимся того, что услышим. Мы боимся, что если мы будем сидеть без движения слишком долго, Бог наконец скажет то, чего мы так долго избегали. Но могу я сказать вам нечто неприятное? То, чего вы избегаете, это ключ. Это то самое слово, которое откроет дверь к вашему чуду. Сколько людей скучают по чуду во своих домах прямо сейчас, потому что не могут положить трубку? Сколько отцов перестали слышать своих детей, потому что они не могут перестать листать? Сколько матерей забыли мелодию собственных молитв, потому что шум ответственности заглушил их? Сколько браков рушатся не из-за недостатка любви, а из-за недостатка слушания? Мы боимся не просто тишины, мы боимся молчания друг друга. Мы избегаем зрительного контакта. Мы уклоняемся от глубоких вопросов. Мы торопим разговоры, боясь задержаться в той священной паузе, где часто проявляется истина. И поэтому мы затыкаем уши СМИ, разум суетой, а сердце суетой. Но в глубине души вы знаете эту истину. Без тишины мы теряем способность любить. Мы теряем способность чувствовать. Мы теряем способность слушать Бог, нашим детям, нашим собственным судьбам. Поэтому я предлагаю вам прямо сейчас сделать что-то важное. Остановитесь. Подумайте. И если это сообщение затронуло что-то в вашей душе, оставьте комментарий ниже. Не для меня. Не для просмотров. Но для «ты». Для вашего собственного сердца заявить: «Я не боюсь тишины. Я не боюсь слушать. Я готов к чуду, которое начинается, когда я наконец перестаю бежать от шепота Бог». Напишите, что затронуло вас в этом сообщении. Какого молчания вы избегали? Что обещать готовы ли вы, наконец, принять не через объем, а через почтение? Ваш комментарий может быть молитва, которая разблокирует чужие вера. Ваши слова могут отозваться эхом в чьей-то тишине и напомнить им, что они не одиноки. И если вы еще не подписались, сделайте это сейчас. Присоединяйтесь к этому пространству священных напоминаний. Потому что это не конец, это дверь. А в следующем сообщении мы углубимся еще глубже. Мы поговорим о том, как поддерживать свою веру в тишине, как защитить свой избыток и как нести бремя вашего наследования со смирением и радостью. Не дайте этому моменту исчезнуть. Не секрет был открыто, тишина – это не отсутствие Бога, а присутствие всего, для чего ты был создан. Завет все еще стоит, в урожай все еще идет. Благословение все еще твой. А теперь иди. Закрой дверь. Убери шум. И прислушайся. Он уже говорит.